Как вам сказать? Ну, в не есть для вас враги. Нет. Он точно нет. Ну, слушайте, есть нормальных людей везде. Угу. Есть больных людей везде. Понимаете? Мы сегодня ненавидим Россию, но я считаю, что даже в России сегодня есть нормальных людей, которые боятся, что там сказать, если скажут, что не будет против этого. Дебила, он закроет его всю семью. Понимаете, тут, ну, тут у них... Э, очень тяжело. Mm -hmm. Очень. Даже с начала войны мне писали футболисты, некоторые Динамо Москва, с которыми я играл, против них писали Дарьо, мы против войны, но если мы что-то там скажем, нас закроют, контракт закончится. Ну, это известные футболисты, которые mm -hmm. играют в сборной России. Mm -hmm. Я с больше ни с кем не общаюсь, но вам хочу сказать, что, может быть, я не бы и сказал. Mm -hmm. What's up?